загора, зависань, ни на небе, на земле жил старик в одном селе. У старинушки три сына, старший умный был детина, средний сын и так и сяк, младший вовсе был дурак. Братья сеяли пшеницу, да возили в град столицу. Знать, столица та была недалече от села. Там пшеницу продавали, деньги счетом принимали и с набитую сумой возвращались домой. В долгом времени, аль вскоре, приключилось им горе. Кто-то в поле стал ходить, да пшеницу шевелить. Мужички такой печали, отродясь не видали. Стали думать, догадать, как бы вора соглядать. Наконец себе смелится, да, была, вся как зимний снег бела. Рива в землю золотая, в мелкие кольца залетая. Эхе-хе, так вот какой наш воришка. Но постой, я шутить ведь не умею, разом взял и тирашею. Вишь, какая сорочка, и минуту получил. К мельце вот не горит, золотистый хвост хватает и прыгнул к ней на хребет, только задом наперед. Кобылица молодая, очью бешено сверкая, сестрия голову взяла и пустилась, как стрела. Раз Данила и Гаврила в праздник, помните, ну было, натянувшись зелено в ям, затащились в балага. Что же видит? Прекрасивых два коня.
царь-девицы. И конек на хвост бегает, к перьям близко прилегает, и что ночи есть кричит: «Чудо-юдо, рыбаки! Оттого твои мучения, что без Божие веления прекратил ты стрельть болей три десятка кораблей!» Царь велел себя раздеть, два раза перекрестился, буф в котел!